Гуляет сикиринская свадьба, красочная, многолюдная, веселая. А мы перенесемся на другой край области, в Касимовский район. Здесь, в нескольких километрах от поселка Иласьма, на берегу Оки, стоит село Ласьма. Вокруг Еласьмы хорошо поют везде, но только в Ласьме и, пожалуй, соседней Николаевке могут рассказать о старинном свадебном обряде подробно и обстоятельно, сопровождая почти каждое его событие соответствующей песней. Ласьма – село небольшое, всего домов 80. И живут здесь почти одни пенсионеры. Дети есть только в 2-3 семьях, а о молодежи говорить не приходится. Поэтому и ласинская свадьба в нашей передаче – это свадьба воспоминания. Жених говорит, идите сватать мне Любовь Степановну. Мамка скажет, не надо, я к тебе велю Вальку, а не эту, не Любовь Степановну. А он так переселит, пойдет Любовь Степановну сватать. Пойдут мать и отец. Это первый самый начинается. Придут, можно, можно, а что знают-то, а он договорится с ней, жених с невестой-то. Можно, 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 зашли, здравствуйте, здравствуйте. Садитесь вот на лавочку, сядут. Сядут и начинают договариваться, сватать. Потом они, значит, выйдут в это, за дверь, жених с невестой. А мать, там и мать пришли свататься, или хрестных кто. Значит, говорят, здесь, ну вот они пошли. Понравится друг дружке на разговоры, от которой не знает, не а то, и знают-то, и все равно вроде выходит. Пришли, договорились, договорились. Пойдешь, пойду, это невеста. А жених, а ты берешь, берешь, с охотой, что ли? С охотой. А ты, дочка, и я пойду. Ну вот, и тут, значит, вечером посватали. И богомолье сделают. Это ж у них договорено там у женихи. Богомолье сделают. И собирают богомолье. Вот, значит, сосватались. Приданную тогда давали какую от невесты. Норму. Так, значит, посватали, сосватали. Ну, выпьют маленько. Выпили, согласились. Когда будем, может, богомолье? Это ж только сватали. Когда богомолье? Ну, все, завтра давайте. А потом вот договорились, все. И завтра богомолье, и приходят с запоем. Тут же никто знает, кто не знает, что богомолье было. А уж завтра запой, тогда уж будут петь. Первый «Как не помыслу». «Как не помыслу» поют. Как не помыслу, ты машитуя. Yeah.
А на девичник уже в другом доме собираются. Не дома, где же невеста или жених, а вот рядом. Это что девичник, гуляют эти девки, и ребят придут, отгадывать придут. Закроют невесту, посадят в угол. Сиди вот так подвязка, а потом закроют совсем с глазами. И ждут отгадывать. Потом идет хрестная, хрестная отгадывать. И она сидит за столом, и девок вот так кругом сидит. И мне вот давали мешалка, вот так блины это месили раньше. И кадушечки. Он подойдет хрестная и хрестная. Открывайся, Анна Ивановна. Открывается Хавронья Петровна. Значит, это не невеста. Вот. Здравствуйте, нет, это не наша. Еще ищут, ищут, а подачи посолят, все в углу ищут, она в краю чуть не сидит. Отгадывают, отгадывают, ух, найдут, что, ага, вот невеста, открывайся, назвали по имя, отчеству. Она открывается, а ее подружка скорее закрывает вот так только с этими. Вот, отгадали. Отгадали, родные пойдут к матери, к отцу, к невестиному пирушку сделать, угостить. А тут гуляют девки, то и гармонь, и песни, и в колечко, и в оборочку, в веревочку, рукам хоть что води. Первой обязательной песней на девичнике была перепелушка, под которую невеста плакала. По местному кричала. Посядутся и кольцо вот, вот так руки держим, а нам сюда вот ходит, всем шмыгает по рукам. Нет, это что вы помните, а кому мы-то кольцо это, в клубу там а потом ребята вот, молодые выходит и говорит, колечко, выйди на пару словечко, вот, значит это... Дремень. Вы, вызывают, это с кольцом выходит, а парень просится, не, колечко, выйди на пару словечко, парень просит девку, девка выходит, они целуются. Парень садится, а девка ходит опять по кругу. Кому на кольцо отдаст? И вот она тоже вызывает или парень, или девку. И вот так и играли. Как Иван-то ходит, бродит, как Иван-то ходит, бродит, чужою не жаль. Чужой, он не жаль, а чужим мы.
На девичниках невеста прощалась с подругами и вольной жизнью. Поэтому и песни здесь звучали грустные, прощальные. И хотя в мещере невеста начинала плакать сразу после просватанья и плакала до момента отъезда в церковь, особенно грустным был день венца. А вы мою косурусою, а вы моей косерусой, два ножа булатных, а третья собыля остра, а вы свои рученики, а вы не поешьте, а вы свои платьицы цветны, а вы не помарайте. А потом уж сажают за стол, тут уж вот начинаешь плакать. Ох, и посадили меня за сытолы дубовые, ой, за скатерти шалыковые. Ох, спасибо вам, а милые родители, мамушка, папанюшка, а вам и за хлеб за саль. Ох, а вам и мои сестрицы спасибо. Ох, за ласковые словечки. А вам и милые мои братцы спасибо. Ох, и за лопатки, за оборки. За белые ручки. Правда, правда. Правда, конечно, правда. Она вообще не забыла. Ну, раньше так говорили. За столом не отплачешь, за столбом отплачешь. Бывало, на улице, Господи, мы, я говорю, молодость это. Сколько песен теперь поешь, по селу пройдешь и туда, и оттуда. Ох, зелень покруто, огрестила, огрестила, огрестила. А как пела дорога, ох, ты зеленая, чё?
ее, корят дружку или вот сваху, тут уж встают от девки-то. Вот. Есть, они вообще стоят, все время стоят. А за столом-то начинает сваху корить, она встанет, да притопнет, приплывет. Ну ведь это на свадьбе было. Ты у нас сваха, а мы тебя будем корить. Я не сваха. Сваханька, комаханька. Сама тебе дивилась, какая я уродилась. Корите. А как ее все равно умирать. Уж ты сваха, наша сваханька. В саду была посажена, да? Давайте. Садовой водой полить. Радхарочка, с машинника в саду была посажена виноград, а там огорожена садовой водой полила на устечу. Значит, хвалить, величать. Каждому гостю, сидящему за свадебным столом, Власина предназначалась своя, особая песня. Вместе гуляли на девичнике, тут я встречают помню, и корят, а тут уж чего? На панель помолились, а завтра увели невесту, корить некуда. Моей старшей дочери уж 40 лет, где она их знает? Она не знает старинные песни, ну советские. Большие праздники. Ходили по улице. Гармонию, бывала гармонь. Артелями, артелями, на курмышку, как он там горели. Вай, ну, Вай, какая гармония? Была лайка. Была. И гармонии были, ты что? Тальянка, сейчас всякой фасоны, трехрядки, кажется. А тогда была тальянка. Тальянки тогда были, так и назывались. Тальянка, однорядка. Я помню, они только с косой ходили, барабаны ляпко. Ну, была лайка, была вот ворочая. Катька после войны бывал, шук Тихонов нам играл. Была лайчка, ари-ари, до самой до зари. Давай, милый, расставаться, никому не говори. Вот, а меня Костя подойдет на все. Была лайчка, гитара, уважение мое. Куда девушки девали, в ухажер моего. На москах, а он что на ней учился. Я приставаю, а он учился. Да пан в базарке. Ох, Сашоночка, Сашар. Укоротили девчоночку и думают хорошо. Он все так пел. Не отрывайся, не бойтесь, вредные сердца любить не буду.
молодость ни лето не вернется больше. Как на дубе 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 мы летом сидели тебе голубы. И окончилось наше путешествие в рязанские села, в мир, где мы встретились с удивительными и прекрасными людьми, на которых держалась и держится русская земля. Спасибо им!